Значит, меня зовут Ефремова Анна Юрьевна, город Полтава. От нашей. У меня родители приняли уже три курса. У мамы сахарный диабет, у папы варикоз. Значит, у папы была опухоль под коленом. После первого приема она прошла. До сих пор ничего у нас не появилось. Улучшение у свекрови в сахарном диабете хорошие. Было больше 12, сейчас 7. Ну, диеты она не придерживается. Но благодаря бионормалину. Она выздоравливает. У мужа моего гемоглобин низкий был 65, повысился 85. Значит, тоже три курса принял. В больницу мы не обращаемся, мы надеемся только на препарат Академика Океана. Я принимала в, ц... в целях оздоровления. Я, я на тот момент, когда первый раз мы его покуп... ну, приобретали, я считала себя абсолютно здоровой и принимала в целях оздоровления. И после первого приема, конечно, я летала. Вот у меня прибавилось сколько энергии, как бы жизненной силы. Ну, я не могу передать это так словами. Значит, в Полтаве много знакомых. Даже и незнакомые люди, с которыми мы уже познакомились, тоже принимают этот препарат.